Если вы еще не знаете, как приготовить хлебный пудинг в микроволновке, тогда обязательно взгляните на этот рецепт. Десерт готовится быстро и получается очень нежным, ароматным и вкусным. Отделите мякоть хлеба от корочки и нарежьте на небольшие кубики. Поместите их в кружку, в которой будете готовить десерт. Приготовьте заливку, яйцо взбейте миксером с сахарной пудрой или сахаром, добавьте молоко, ванилин и корицу. Хорошо перемешайте. Залейте этой смесью хлеб и отправьте его в микроволновку на полной мощности на 1-2 минуты. Украсьте вареньем или мятой. Приятного аппетита!